Итак, печка. Телефон не сжечь. Короче, вот выпилил сантиметр. Засверлил отверстие. Внешне не стал трогать, потому что, не дай бог, прикрыть нечем будет. Тяга поперла. Я пока снял. Ну, когда зажигаю, дыма нет совсем. То есть немножко доработать, что еще подумать можно. Может, пока и не трогать. Но труба у меня 6 метров. Зажигаю сразу. Беру отработки шприц. Прямо туда хлобысь на бревна. Спичку. Все, ни дыма, ничего нет. Он загорается и горит. Как проблема решена. Высота, 4 метра сэндвича. 2 метра простой трубы. Ну и здесь сантиметров 80. Короче, с такой тягой мы сейчас работаем. Сейчас немножко даже сделал так по-другому. Все на место. Это она прикрыта. Она сейчас на место я поставил задвижечку, но прикрыта в режим тления. Вот режим тяги. Когда закрываю шибер или эту штуку, часов 5-6 тлеет. Замечательно. Ну, в общем, я доволен. Вот. Ну и так, когда огонь сильный, стекло само очищается. Ну так интересно. Дом нагрелся за сутки. Приехал холодным вообще. +8 было, полы не включал. Сейчас все отлично. Тяга есть.